Здравствуйте, дорогие телезрители! У нас сегодня прямо дискотека. Сегодня у нас в гостях Римма Николаева, серебряный голос Урала, и Светлана Синченко, ее верная спутница, поддержка, подруга. В общем, это у нас сегодня часть ансамбля «Уральский десерт». Ее, так как говорится, женская половина этого ансамбля. Здравствуйте, девушки! Здравствуйте! Здравствуйте! Как вы нас зажгли сегодня вот первой песней. Сестреночки. Да. Мы рады, что вы нас пригласили. Да, И мы рады. И мы рады, что вы к нам ждали. пришли. Нам очень Встретиться с вами. хотелось, правда, честное слово, хотелось. Вы прям. такие красивые сегодня, нарядные. А вы-то какие красавицы! Вы знаете, вот эти костюмы мы готовили как раз на концерт на 17 сентября. Это было первое выступление в этих костюмах. Обкатка костюмов Обкатка новых. была, У нас 17 сентября прошел концерт с участием коллектива «Уральский десерт». И я хочу сказать, дорогие телезрители, что зал там просто стоял на ушах. Все пели, все плясали. Очень всем понравился наш замечательный коллектив. Я же деревенская девчонка. Я же всегда Наш мечтала. человек. Я же пела, петь хотела. И мне всегда хотелось учиться. Я со школьной скамьи, с садика хотела быть артисткой. Хотела, все село мое, Николаевка, кстати, я им привет передаю, если есть такая Римма возможность. Николаева из села Николаев. Да, это мое село лично. Мое. Личное село. Как мой муж говорит, мое имение. Поэтому вот я это вообще петь люблю. Светлана. Вообще, мы обе деревенские. Я тоже из семьи, где папа гармонист. Деревня Заря есть такая в Курганской области. Каргопольский район. Вот, у нас гармошка звучала всегда. Папа гармонист. Я очень рада. Первый что я парень на деревне. Родилась в такой семье, да. Первый парень на деревне. И у нас Владимир тоже. Степанович. И у меня гармонист. И у нас Привет моим Да. родителям. И получается, в 25 лет вы пришли Да. во дворец. Пришла во дворец железнодорожников. И как Постучала. раз вот это веяние было. Как раз Играй начал гармонь, Иван Антонович Иван петь Антонович. Плешивцев. Мгм. Я, вы знаете, вот просто бежала на эти концерты. Ага. Так не хотелось. И я, муж, думаю, ну отпустит, пойду. А он говорит, иди пой. Ну я и пошла. И вы И вот так пришли вот, знаете, в я уральскую пришла в гармонь. уральскую гармонь. Были очень интересные встречи. Много я познакомилась. Столько друзей у меня за эти годы, ну как бы это появилось, да. Вот «Серебряный голос Урала». Я выступала в конкурсе. Раньше был очень замечательный конкурс у Виталия Абрамовича. Он проводил, кстати, «Серебряный голос Урала». И я там вот выступила, и мне дали вот первую как бы премию там получилось. И вот так вот я и стала «Серебряный голос Ну Урала». что, я думаю, в подкрепление этого, думаю, надо зрителям еще какую-нибудь песенку нам спеть. Что у вас такого есть? А вот знаете, у нас что есть такое? Вот это все как бы, да, время идет, и вот у нас такая песня появилась. «Бегут года». Давайте. Давайте. Зачем зашла луна и ту дорожку осветила? Зачем глаза твои ту ночь глаза не нашла? На счастье, на беду тебя всем сердцем полюбила. Стать под луною рядом с тобою вешнею дорожкою пошла. Сад под луною рядом с тобою вешнею дорожкою пошла. А дорожка то бежит, бежит по маю, то свернет дожди и холода. То в пути я счастье догоняю, то опять
даль серебристую возьмем. И лишь надежду, веру и нежность даль серебристую возьмем. А дорожка то бежит, бежит по маю, то свернет дожди и холода, то пути я счастье догоняю, то опять теряю навсегда. Бегут года, как вода, только я благодарна годам за смех и боль, за хлеб и соль, за дорожку с тобой пополам. Дорогие телезрители, вот этот пирог Римма испекла сама, принесла нам на передачу. Мы уже немножечко тут откушали. Пирожка рекомендую. Но Римма, да-да-да. У меня традиция. Я всегда пеку пироги, правильно я сказала? На выступление. На выступление. съемки. Во-первых, когда Виталий Абрамович снимал передачу «Никто тебя не любит так, как я», Была у меня такая. 2 передачи снималось. Иван Антонович в том числе был в гостях. Все были в гостях. Поэтому я напекла много пирогов. Я всегда была рада всех видеть. Друзей. Римма Николаева, такая вот радушная, такая Гостеприимная. открытая, гостеприимная сегодня гостья у нас. А вот еще у вас фотография вот рядом с вами лежит. Да. Вы вот знаете, эта фотография. и как бы я просто принесла, что я хотела бы сказать, из какой я семьи, какая моя родословная, мне хотелось бы об этом сказать, потому что я сама, меня всегда спрашивают Римма Римова, ну папа меня так назвал, а вообще я из казачка я, из села Николаевки, в конце концов. И Этой фотографии. муж у меня Коля Николаев. Вот так вот. Сколько лет этой фотографии? Это 100 лет уже. 100 лет? 100 лет, да. Вот она даже вот уже порвалась, Да, она порвалась, и вы да. ее вот так вот. Вам надо ее оцифровать, знаете? Обязательно сейчас так вот сделаем, Сейчас обязательно. сделают. Это Я вот ваш хочу. прадед, Это моя прабабушка, да, и прадед, да. прабабушка и прадед. То есть вы из казацкой, да, из как казачьей казаки. семьи. Потому что село, где я родилась, у нас там большая крепость есть, церковь шикарная стоит, ныне работающая она. И вот, вы знаете, вот это вот огорожено вот этой как крепостью. Защищались раньше от всяких там набегов. И вот это вот церковь. А давайте казачью песню какую-нибудь споем. Давайте. Есть у нас такая. Классно. Ой, загулял казак, да бесстыжие глаза. Ой, на станице, ой, да на чужой. Гуляли казаченьки, гуляли веселые, остановились на постой. Гуляли казаченьки, гуляли веселые, остановились на постой. Ой, целовал казак свои любушки глаза, хмельные речи жарко говорил. Была эта девушка, как белая лебедушка, ой, полюбил он, полюбил. Была эта девушка, как белая лебедушка, ой, полюбил он, полюбил. Ой, как узнал-то казак тогда, а дожидалась его беда. Ой, налетела войско басурман за Русь, за родимую, за землю любимую, а в бой повел их атаман. За Русь, за родимую, за землю любимую, а в бой повел их атаман. Ой, загорелась трава, земля, а задымились леса, поля, а вражьи головы казак рубил. За милую любушку, родную сторонушку, ой, да за все, что он любил. За милую любушку, родную сторонушку, ой, да за все, что он любил. Ой, за победою пришел казак, а донесла
загулял казак, да заплаканы глаза. Ой, загулял, загулял казак, ой, загулял, загулял казак, ой, загулял.